desastre. Es hora de probar nuestra resistencia. Блядь, шпринт забил взять, Mis oídos y mis ojos siempre están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Пролома вывалился. Бля, машиной. короче. Ой, Фрикс, у тебя там двое. Хорош, о, Ой, хорош, ребят, великолепно. О, на крыше один, нет? Да, там двое с одной стороны. Ты ебата, блядь, без патронов. А чё ж у него скорострельная снопа у такого умного, блядь? Блядь, а у какого умного? Который меня сбил. Ну а чё у него не скорострельную снопу взять? Ну они ж все против, Ну нахуй, они ёбаный ничего, вот рот. эти ребята вообще ничего не писали. Нихуя. Да я видел, нахуй, потому что они им 60, блядь, взяли, нахуй, все Чё остальное. вопрос? Mis oídos y mis ojos Эй, siempre блядь, están ёбаная pronosticando нахуй. tu muerte. No me dejes verte. Слева вышел из дома один. Totalmente enfermo. Центральный синий, совсем. По мне снайпер бьет с пролома, с правой стороны. Проходит слева. Блядь, за центральным, нахуй, да пизду. Фрикс, лево, право-желтый есть, один. Он с этим пулеметом сидит. Фрикс, выйди за центральный. Он с... А, там два, право-желтый, там два. Я там, блядь, Фрикс ему нахуй, блядь. Фрикс, подтяни За время. центральный ушел. Правый-желтый еще один, Фрикс, центральный-желтый. Фрикс, Центральный подожди, синий я побежал. тебя за спиной обхожу по реке. Да там их двое, блядь. Правый, центральный-желтый. Хорош, Макс, хорош. Красиво. La oscuridad siempre está conmigo. Что лоу, блядь? Что значит лоу? Да пиздец, нахуй, ну, блядь. За левым синим. Залево, Кокс, синий. За машиной. Блядь, Por favor. За машиной один, да? один центральным ушел. Да я его снял. О. Один убегает, блядь, я попал ему нахуй. В дом забежал. Я его пидор. вырубил, слышь, вообще. Да? А я не заметил, что он клюбал. А, ты вырубил его, да? Макс, посмотри балкончик. Фрикс смотрит, Ну, есть. отсюда, как я смотрю, никого нет. вроде. Куда он стреляет? Прыгнул вниз. Хорош, Кокс. Блядь, мне, блядь, ух не оттоптал. Mis oídos y mis ojos siempre están pronosticando tu muerte. Гранада, я прочитал Гондона, думаю, не прочитал. Totalmente enfermo. Хорош, А, Макс, ну, я Макс, спалил, извини, блядь. Это Да твой. ничего, нормально. Да, снайпер по мне верно. Забар от него. Сперва это... О, Фокис, хорош. Я по нему стрелял, он на меня смотрел. Фокс за тобой бежит. Уже не бежит. спасибо. Ай! Сверху туда Хорош, прыгнул. ребят. buen disparo. Щемила No se охота. preocupen, tomaremos venganza. Todos tranquilos. Solo tenemos una chance. Блядь, все, походу, по первому этаже, крыша, второй этаж, пока не вижу никого. Ни одной движухи. Totalmente. За домом с моей стороны. Пришел пользователь. Сейчас, ты, ну... Пришел Это с ним, да, ты Разменялся, да. Блядь, он как-то меня бредово убил, блядь. Фокс, у тебя топает. Первый Он этаж. сверху, а нет. И сверху тоже. Он по Фриксу ебашит с балкона. Ушел на второй. Вышел, идет за машиной сломанной, короче, Фрикс у тебя. Вытаскивай на меня его. На меня Он выползает, он за синим. С левой стороны. Хорош. Спасибо. Tengan en mente que han matado a sus amigos. Не, заявили, что ребята не сидят, нахуй. Ну так что? Лучше пиздата, нахуй. За центральный Он синий побежал уже. Вижу. Попал. Не убил. Снайперов не вижу. Вижу, смотри. Я обменялся. Ага, за моим синим. Где? А, это Фил, БТР, Хаммер сломан, там есть один. Ого, как больно. Блин, ну ладно, блядь, 8 хп, нахуй, ёб твою мать. No se preocupen. Мне кажется, что их карты не будет. Solo tenemos una chance. Да они как бы не претендовали. А что, они своих кикают? La próxima vez. Слышь, скажу, где сидит один, смотри. Ты там, блядь, падаем. Hemos mostrado el infierno. Hagamos todo nuevamente. Esto ha terminado. Pero a qué costo. Вот и все.